Сегодня Спасибо. Комментарии сегодняшней игры. Короткий комментарий. Команда подошла к игре с какой-то недооценкой. Это наблюдалось в первых две четверти. И потом Одесса очень мне понравилась своей борьбой хорошей, иногда даже грубой. То, что мы не были готовы. Хотя я, как тренер, их настраивал на такой бой. Ну, выиграли хорошо, как говорится, но очень много ошибок, есть над чем работать. Просто насколько вас устраивает э, с, на данный момент положение команды в чемпионате, в турнирах? Ну, знаете, мы начинаем выкарабкиваться. Игра с Елизаветградом показала об этом, что сегодня как-то подошли к этой игре физически, мне не понравилось. В концовке подустали некоторые лидеры. Ну и все, мы не можем доукомплектоваться центральным центровым игроком. Команда играет без единого центра, то есть это и есть проблема. Спасибо большое. Спасибо вам. Ну, понятно, что хотелось выиграть. Мы, конечно, боролись со всех своих сил, но немножко физически, конечно, слабее, ну и практики у нас чуть поменьше. Опытных, опытных игроков намного меньше, можно сказать, практически их нет. Но все равно девочек старания, молодцы, играли сегодня командно, поддерживали друг друга, ну, короче, пытались бороться командно. Против таких сильных игроков надо играть только командно. Мы пытались это делать, конечно, было много ошибок, торопились тоже видели какие-то свободные моменты, торопились на этом же и ошибались. Надо было немножко более стресс головой это делать. Но, к сожалению, молодость – это горячие все действия. У вас сегодня, можно сказать, бенефис. Большое количество забитых очков, удачные индивидуальные действия, командные. За счет чего, как думаете? У меня? Да. Было большое желание выиграть. Ну и плюс вообще хотелось у Динамо выиграть как бы сильные противники, когда это иностранки, особенно это тем, ну, темно всегда хочется с ними побороться. Эта игра интересная, поэтому хочется себе доказать, всем доказать, что мы не хуже. Может быть, поэтому. Скажите, на ваш взгляд, все-таки ну, насколько важно присутствие в команде легионеров? Конечно, присутствие команде легионеров важно, когда есть какой-то один лидер сильный, который может взять и поднять на себя игру. Но, опять же говорю, баскетбол – это командная игра. Если команда играет слаженно, то это не настолько важно. То есть надо добиться командной игры, и тогда можно и без легионеров побеждать. Но я, в общем-то, довольна сегодняшней игрой. Ну, конечно, если была победа, то радости было больше. Хочу сказать, что если бы мы не провалили вторую 10 минутку, то игра бы по-другому сложилась. Немножко еще не хватает той стабильности, которая требует девчонок. Вот. Плохой процент попадания также продолжает у нас быть. Ну, а в общем, ну, я рада, что девочки с характером играли сегодня, и соперник серьезный, хороший. Команда Динамо Киев всегда чемпион, вот. И поэтому я, дов... в общем, довольна игрой и ну к недовольна, но игрой довольна, потому что девчонки молодцы, сражались, боролись. Ну, сегодня Динамо сильнее. Знаете, как по, по вашему мнению можно вообще противостоять? Ну вот сегодня по большому счету фактор Хуанит и Вар, да, многое сыграл, уже ее не могли остановить. Как можно бороться с такими игроками, не имея в ставе Мне ну, Я хочу сказать, что не совсем плохо Света Калибовчук. У нее просто травма, и она не совсем плохо играла против нее в защите у нас игроки передней линии, но еще нет, нет той физических кондиций, еще нет, может быть, тех командных действий. Конечно, если игрок проходит мощный, силовой, и не каждый еще подставится под такого игрока, чтобы подстраховать, немножко глубоко страховали. Ну, но, нормально, в общем-то, где-то, я же говорю, нормально. Я, я, не совсем, чтобы сказать, что они не, не до, недовольна игрой защите. То есть, я довольна, что девочки-молодцы сражались.